Я обожаю футбол, чемпионат мира. Класс. Фигня отстойная. Вот если бы коты играли. О, идея. Подожди минуту. Сейчас. О, завтра будут состязания 3 часа дня по футболу. И что? А то, что я, Мурзик, буду участвовать. Интересно. Все, вперед, пошли тренироваться. Так, посмотрим, что у меня есть. Так, мячики. Футбольно подкачаем. Немного прессика. Вот так, помыемся. На скакалке попрыгаем. Пресс. Отличная форма, водичка. Оба-на. Еще тренироваться надо. Ха! Ну что, футболист котлеточный, становись. Натренирую. И давай, первая подача. Давай, ловлю. Чё-то не достал, извини. Лови следующую. Ну ты, еще лови. Ай, лох, давай право, лево, вверх. Да что это такое? О, я получилось. Рыбки. Вот зараза. Бегу, вискосы мне в рот. Ай-яй-яй. Давай, лошадка, скачи, Главная техника, вот так, мячом. Смотри, повторяй за мной, и давай. И раз. Почти получилось. Бег и выносливость, вот что главное для футболиста. Так, сконцентрируемся. Привет, как дела? У меня тоже все в порядке. Вау, все нормально. А вот так. Получилось. Смотри внимательно, сосисочный футболист. Твой соперник Роналдо, давай, забивай. Раз-два плюнуть. Джордж Танк. Ну еще Роналдо, погоди. Нарвался. Вот так. Так, обходка, удар и отлично заброс и гол. Вот это я понимаю игра. Так, прохожу, так, мяч держу. Да, молодец, Мурзик, давай. Отлично иду, мама. Неплохие успехи, молодец. Так, это сделал, так, все, отлично. Хорошо, ты в заявке. Класс. Мурзик, да. Мурзик всех порвет. Мурзик это сильный чемпион. Кто против Мурзик? Мурзик лучше всех. Мурзик воротарь. Эй! Команда проигрывает с большим счетом 10-0, точнее уже 12-0. Мурзик, покажи, на что ты способен. Вперед, выходи. Это мой шанс. Я не подведу, тренер. В команде замена выходит вратарь Мурзик. Поприветствуем его. Игра началась. Так, игра началась. Жесткий отбор и... Белый вырывается вперед, подходит к линии, наверное, будет сейчас удар. Давай, Мурзик, отбей, отбивай, давай, Мурзик. Я поймаю. Черт. Это, к сожалению, гол. Чувствую, футбол это не мое. Ребята, обязательно подпишитесь на наши официальные каналы. Клип Мурзик. Меня зовут Мурзик. А я хозяин Леха, ну хватит Мурзик, лохать, есть колбаса и сосиска, все не так плохо. Мурзик, все без подвоха. Мне айфон, вот и мне бы айфон, да. Позвонить соседской Мурке, чтобы встретиться тайком. Мне айфон. Мурочка-малышка с прикольным катаном. Мне айфон, вот и мне бы айфон. Позвонить соседской Мурке, чтобы встретиться тайком. Мне айфон. Мурочка-малышка с прикольным катаном. Если не купишь айфон на следующей неделе, я все сосиски съем и потолстею. Будешь на спине возить, пока не похудею. Ладно, куплю, Мурзик. Я тебя пожалею. Мне айфон. Позвонить соседской Мурке, чтобы встретиться тайком. Мне айфон. Мурочка-малышка с прикольным катаном. Хозяин, может, в Сочи нам пора на отдых. Шашлычок у мора и парочку селедок. Мурзик, а работа как? Нужно денежку скопить. Зайцами полетим. Не надо, хозяин, тормозить. Айфон, вот и мне бы айфон. Позвонить соседской Мурке, чтобы встретиться тайком.
мне в айфон. Вот ты мне бы айфон. Мурочка, малышка с прикольным катаном. Мне в айфон. Вот ты мне бы айфон. Позвонить соседской морде, чтобы встретиться тайком. Мне в айфон. Вот ты мне бы айфон. Мурочка, малышка с прикольным катаном. Кто в Испании, кто в Португалии, а из хозяина на старом диване. Мурзик, на мою котлету. Спасибо, хозяин, вы лучше при этом. Не уйду я, хозяин, от тебя никуда. Не надо мне другая. Потому что счастье не в этом, правда, Мурзик? Правда? Мороженого попросил. То мы пошли бегом, кондиционер, голова вся мокрая, так кашляет. Чё ты приперся к нам из своего запада, исчадие капитализма?